Остров Шкота выделяется среди прочих островов залива Петра Великого. С одной стороны, это настоящий дикий остров со скалами и прозрачной голубой водой. С другой, до перешейка, ведущего к нему с русского острова, можно добраться из города за час. Дорога, правда, из асфальтового шоссе превращается по пути в суровую грунтовку, а перешейк летом нужно переходить вброд. Но походить есть где.